Моя ты зайка. Вот ты храпака даешь. Ты где надо было так устать? Ты как заправский здоровый мужик храпишь. Храпака. Володь, ты так умеешь? Не знаю. Моя ты зайка, моя ты солнце, моя кисюля, маленькая моя собачка, ты моя котулька. Ты моя сладкая. Лапочки. Кстати, коготочки надо уже постричь, наверное. Хотя, если в воскресенье опять в Калугу поедет на тренировку. Не поедет. Не едем? Нет. Ага, тогда можно постричь. Потому что на тренировку все-таки я убеждена, что коготочки нужны, да, для сцепки с грунтом. Вот. На тех скоростях, что собака там работает, конечно, ей нужно за что цепляться. На поворотах. Угу. Тормозить когтями. Так, что-то перестала храпеть. Так, теперь начинаем сопеть. Посапывает. Моя сладенькая. Моя сладенькая собака. Что-то я ошейники ей не сняла. Надо было бы ей снять ошейник. Что-то в ошейнике. Так, что-то снится. Глазами дергает. Что-то ей снится. Бонь, что тебе снится, Бонечка? Бонечка, что тебе снится, маленькая? Нет, лапки не дергаются. Так, наверное, что-то. Храпеть перестала. А, не перестала. Не перестала. Храпит. Что-то камера Боню засвечивает. Прям совсем засвечивает. Какие-то полосы высвечивает. Вот насколько же камера, да, обманывает. В жизни намного круче, чем через камеру. Это какая-то... Вообще как-то снимает непонятно. Это какие-то... Ага, вот так, вот так. Ну вот более-менее цвет передается. Вот. Бонька темнее намного. Намного темнее в жизни. Красивый шоколадный такой цвет Боньки. Очень красивый шоколадный цвет. А тут она какая-то засвеченная вся. Что моя сладкая? Тут вообще белая. А так вообще белая. Непонятного цвета. А так? А так? А так? Не пойми, какой пес. Не пойми, какой пес. Ну? Это еще и брыльки дергаются. Сладкая моя. Да чего же сладуськи? Да чего же собаки? Да чего же они сладуськи? Животное. Псинка-животинка.
животное, хищник. Ты мой хищник. За всю жизнь ни разу никого не поймала, не убила. Ни одной дичи не принесла. Что ж такое? Бонька. Катуля. О, опять храпит. Бездельник. Как Степа любит повторять. Бездельник. Бездельница. Бездельница. Ой, в нашей современной жизни собаки только для эмоций. Только для эмоций. Ни для чего больше. Но вообще собака очень функциональное животное. Очень функциональное животное. Могут все. Все, чему научишь. Я обучила, да, как компаньона в городской среде. Потому что то, что делала Боня изначально, когда ее привезли из Питера, конечно, это был швах. Она тряслась, она от страха кидалась на все, что шевелится, чтобы выжить в этом непривычном, странном и пугающем мире городской среды. И теперь это совершенно другой человек. Ну, совершенно другой человек. Вот. И даже салютов мы не боимся. Страх салютов самое сложное, вот как я считаю, это самое сложное, что может быть у собаки. Вот эти фобии, детские фобии. Вот. Все проработали. И теперь вот ездим мы на тренировку. Тихонько. Ездим на тренировку, и там рядом работают собаки на подачу. Там легавые, лабрадоры работают по птице. И их там ставят на выстрел. Поскольку собаки подружейные, там, конечно, выстрелы, да, вот они практикуют. И рядом проходит наше поле, это в Калуге на курсинге проходит наше поле, где мы занимаемся курсингом. И многие владельцы, которые приезжают, очень многие владельцы отказываются от тренировки, когда вот такое соседство. Мы уже теперь не отказываемся, мы бегаем, мы работаем при грохочущих выстрелах рядом. Огромное наше достижение по работе с собачкой. Огромнейшее, огромнейшее. Потому что вот кто знает, кто... ну вот я вам, кто не знает, я расскажу. Мы когда Боню взяли, это было в 7 месяцев, собаке было 7, 8 месяц шел. Это был комок нервов, это был комок страха, это вообще паника полная была при малейшем таком пугающем звуке. Стоило петарде где-то разорваться, хлопнуть, собака впадала в такую панику, просто до дрожи, поднималась температура. Да, вот такое вот у нас было. И теперь, вот посмотрите на эту собачку. Абсолютно. И даже когда грохочет салют за окнами, собака вот так абсолютно равнодушно спит. А раньше мы это время проводили под кроватью. Мы просто дрожали под кроватью. Я, конечно, ее там оттуда выманивала, доставала. Обматывала собаку мокрым полотенцем для того, чтобы сбить жар хоть немного, потому что создавалось ощущение, что у собаки просто сердце разорвется. Она так тяжело начинала дышать, она вываливала язык. Вот. Вываливала язык и тряслась тушка. Все тело тряслось.
глаза краснели. Просто без слез невозможно было на эту картину смотреть. Вот. И теперь на Новый год салюты за окном громыхали, собака лениво подтягивалась, приоткрывала глаза, дергала ушками, конечно. Ну, вот так продолжала. Ну, на каком-то... Вот бывают ситуации еще, когда вот внезапный какой-то громкий звук очень сильно напряжет. Я имею в виду... Нет, ну это понятно, что любая собака, да, среагирует на звук. Я имею в виду последующие действия собаки. Вот. Бывает такое, что, допустим, желание спрятаться, куда-то заныкаться. Но для меня это лишний повод лишний раз потренировать собаку. То есть тут же я беру там какие-то няшки, вот эти всякие фишечки наши, вот, и прорабатываем, отрабатываем. Любая сложная ситуация, вот послушайте, да, что я сейчас скажу, любая сложная ситуация вам только в помощь, потому что это лишний тренажер, это лишний повод еще раз и еще раз закрепить, потренировать собаку на какие-то ситуации. Вот. Допустим, неадекватный прохожий, не совсем трезвый, тоже ваш лишний тренажер. Вот. Так. Что-то там тоже. Так что любите своих собачек, занимайтесь собачками, и будет вот такой результат, вот такой результат. Вот такой результат, как у нас. Я имею в виду салюты. Ну, а все остальное, естественно. Я тут до неба горжусь своей собакой. И работой с собакой. И очень люблю ее. Катуська моя. Ухо заломило. Такое ощущение, что оно у нее купированное. Бонь, была бы ты красоточка с купированным ушком. Да, Боняш? Была бы ты красотка. Сейчас скоро гулять пойдешь. Пойдешь гулять, Боня? Отправлю я мужа гулять с собакой. Пусть погуляют на свежем воздухе. Пройтись тоже нужно. Да, Боняшка? Смотри, какое ушко. Ой, риджбейчье ушко. Как же я люблю ухи. Уши. Ухи. Как же я люблю риджбейчьи ухи. Ой, вот. Да, мое солнышко. Ты мое солнышко. Сколько это, не знаю, в камеру она такая светленькая. Боняш, что-то ты какая-то светленькая. Ушко. Сладенькая, сладкая. Давай тебе ушко заверну. Вот такая красоточка моя. Красоточка. Такая шкурка нежная. А ушки просто велюровые на ощупь. Нежнейшие. Такая классная девочка. Классная девочка. Спи, котенок. Спи, мое солнце. Спи, набирайся сил. Где ты так устаешь? Ты мне можешь объяснить? Чем хороши риджбеки? Будут дома лежать, спать, валяться, им это в удовольствие столько, сколько нужно. Нет у них периодов активности, когда они находятся дома. Вся активность на улице. Моя сладкая. А дома это вот подушечки мягкие. Да? Ты моя сладкая.